Этот пес Шиба сам управляет небольшим магазинчиком в Японии. Всякий раз, когда покупатель приходит что-то купить, он открывает витрину своими крошечными лапками и приветствует посетителей милой улыбкой. А когда магазин пустеет, он быстро устраивается вздремнуть под прилавком. Однако покупателям всегда приходится приносить точную сумму денег, потому что он всегда выдает не ту сдачу, покупатели всегда дают ему угощение в качестве чаевых за отличное обслуживание. Теперь, благодаря песику, тысячи людей приходят в магазин только для того, чтобы познакомиться с милым продавцом.